Блядь, что-то так резко стало ветрено. Прям резко. Ого. Ого. Сейчас хороший вид. Сейчас дождь хороший пойдет. Ого. Їду, а мене в боку десь здуває в праву сторону. Єбать. Только що насипав трошечки, а зараз, блядь, страшну соточку поїхати здуває. Воно аж знаки подимаються. Ну я все равно междурядье полезу. Ого. Такой порыв, можно и наебнуться. Блядь, тепер в левую сторону сдувает. Давай, сильнее, дождики, вали. Бля, я не знаю, мне нравится дождь. Настроение, о, да. Ебанище молния десь прям тут, нахуй, тільки не в мене. Просто в дорогу, нахуй.